С печки теплоноситель течет в теплоаккумулятор гравитационным способом, то есть здесь вообще нет никаких насосов. Подача у нас с учетом разуклонки уходит к теплоаккумулятору, и с такой же разуклонкой, здесь порядка 10 градусов, теплоноситель из теплоаккумулятора, в нашем случае это вода, возвращается в печь. Сегодня печь, пока я здесь был, топили около 6 часов. Дрова сырые, вот таких 2 охапки уже спалили, но при этом в доме уже стало достаточно тепло, комфортно. Значит, по тонкостям теплообменника. Производитель здесь заложил 2 дюйма диаметр, с него мы перешли на диаметр 1,5 дюйм, то есть вот эта гофра у нас 25 диаметра, и этого диаметра с учетом вот этой разуклонки, то есть 10-12 градусов и гофра у нас 25, хватает для того, чтобы печка у нас нагревалась до 90-95 градусов, и все тепло у нас шло в теплоаккумулятор без насосов, естественным гравитационным способом. И что важно, гидроударов нет, печь не закипает, точнее она закипает, но теплоноситель весь уходит в теплоаккумулятор и работает система достаточно эффективно. Здесь у нас подача от печи таким же образом, с разуклонкой чуть больше, может быть 15 градусов, заходит в теплоаккумулятор. Обязательно установлены отсечные краны, разъемные цанговые соединения, чтобы можно эту систему было все отключить. И с нижней части у нас отсечной кран стоит, чтобы можно было печь демонтировать, не сливая теплоаккумулятор. Обратка с разуклонкой возвращается в печь. Производитель заявляет, что мощность ее около 25 киловатт. По факту она будет гораздо ниже, так как у нас сама рубашка печки достаточно сильно отдает тепло. Плюс здесь дымоход большого диаметра, через который тоже тепло будет у нас вылетать. И снимать мы сможем в наш теплоаккумулятор около 10-12 киловатт по моим замерам. Потому что сейчас мы пробовали, топили ее, смотрели, как температура у нас в теплоаккумуляторе подымалась, и примерно получается около 12-15 киловатт. Но с учетом того, что дом небольшой, всего 100 квадратных метров, даже этой печки, если будет полностью выключено электричество, будет хватать, чтобы поддерживать тепло во всем доме. Я сейчас не затрагиваю тепло, которое у нас идет в теплоаккумулятор, а исключительно тепло, которое снимается за счет ее рубахи. Но при этом у нас после того, как тепло будет накоплено в теплоаккумуляторе, лишнее запасное тепло мы сможем при помощи небольшого бесперебойника насосы поставить на 5 Вт. Вот, кстати, насос сейчас работает, он потребляет 5 Вт. Второй насос работает на теплые водяные полы, потребляет 15 Вт. То есть, если 2 насоса поставить на минимальную мощность, то на бесперебойнике несколько суток спокойно при помощи этой печи можно поддерживать в доме температуру достаточную для проживания, то есть плюс 20-22 градуса. Если понравилось видео, поставь лайк, подпишись или напиши свой вопрос в комментарии.